Шуруфай. Всем привет. Как говорят, готовь сани с лета, так и я мотоблок. Все время был слышен какой-то стучок такой, не сильно, но шатунный, вроде бы, как бы, чтобы колевал засучал. Не сказал бы, но стук все время присутствовал. Начал я разбирать. Снимаем тут. Короче, разобрал весь мотоблок. Практически, там, чтобы картер остался открыть. С этой стороны, если можно. Ничего тут такого интересного нету, как бы, знаешь, чтобы подшипники, кто говорит там. Ну, в принципе, у каждого по-разному. На самом деле, у кого-то подшипник полетел, стучит. У меня все, подшипники, все нормально. Шата горизонтального, как они там выражаются, нету. Вкладыши хорошие. Колевал ондо. Ну, сказать, что там сильно не сказал бы. Может, да, есть там блеск, может, снят, еще что-то. А у меня такая фигня приключилась. Короче, тут где смазывается палец, что-то втулка или прокрутилась, или так она с завода была, и, короче, не давала смазки. И я надеюсь, что это и есть, потому что он ходит сильно тут в этой втулке. Вот вкладыши, которые стояли, я говорю, что сказать, что сильно запоротый, синий или что, хер поймешь. Стука нету, как бы там не пробовал. Купил новый поршень. Но втулку так и не нашел. Сказали, через неделю завезут. Потому что как бы менять, то менять уже все. Потому что шат все равно есть. Купил уже новый поршень. Направляющие. Новенький взял, потому что она еще раньше, вот она, видно, что обломалась. Ну, это год назад еще где-то. И уже все, времени не было, ну, сезон туда-сюда. И кольца. Короче, поршень. Это идет в комплект. Поршень с пальцем, с кольцами. Это выходит 600 лей наших молдавских. И еще что я взял? Вкладыши новые, на всякий случай, и направляющие. Короче, выходит 900 лей. Грубо говоря, это сколько? 50 баксов? Меньше, 45. До Украины 30 километров. У нас новая почта не работает. Я по интернету смотрю, там направляющие 50 гривен. У нас 170 лей. Ну, это, считаю, само собой, что намного дороже. Но учитывая то, что там у нас политики свои законы, то нельзя провозить, ни колбасу, ни одно, ни другое. В железе копается, в всем копается. Уже тут в Молдавии как бы покупаем. Согласен, что там соседи наши дешевле, но чем стоять там на мосту 3 часа нахер, лучше тут за час поехал, купил и все. Короче, буду собирать и со временем видишь его как бы добавлять. И, в принципе, так как для меня, да, у кого там руки и жопа, к примеру, так для него сложно что-то. Как для меня нет. Ну или как бы уже, когда соберу, покажу все остальное. Короче, до скорого. Заменил я поршень, палец, направляющий, сделал притирку клапанов. Ну, это не бог знает, что в ютубе, сколько хочешь есть. И стук перестал, потому что это был палец. Правда, палец, пока я его купил втулку, втулка так не заходила, нужно было райберовать, райбера такого нет, нужно было пойти к токарю, это все. Вкратце, когда покупаешь втулку, нужно ее райберовать. И вот в конечном итоге собрал. В принципе, я уже катался, как бы это не новое что-то. Чего не видно? Не видно. Не Выходи выезжай на улицу. Ну, не знаю, камера передаст звук, не передаст звук. Давай бы сделать себе этот ручной газ.
Типа такого еще не привык, потому что только вчера сделал ручной газ. Поставил там пружинку, чтобы она все время педаль тянула туда. А то под весом педали он все время работал на средних оборотах где-то. Может, чуть меньше. Все время как бы сильно... Чуть-чуть большие обороты были. Вот так будем объяснять. И уже вот сделал тут, типа, говорю, пока привыкнешь чуть-чуть, чтобы уже регулироваться. Типа вот такая еще новинка у меня. А так, движком довольный. Как собрал, все, стук перестал. Да, там на шестернях есть износ немножечко, но все со временем, потому что, как говорят итальянцы, он половолты. И вот так. Как бы извиняйте, что не снял все подробно, как я его собирал, потому что, как я говорю, я не знаю, можете у других кого-то посмотреть. У меня 95-й, да, разница большая. В 95-м и в 90-м там есть дополнительные противовесы, варианты. Ну ничего страшного. Китайцы сделали, а мы разве не осилим? Так что на этом все. Если есть какие-то вопросы, задавайте, буду отвечать. Это мой канал, это уже мой канал, не тот, что был, потому что тот... Короче, того нет уже этот канал. Все, до скорого, до свидания. И пока у нас, видите, как снег, не пашем, не сеем. Сидим, отдыхаем. Все, покеда.